Ребята, а письмо-то я не дочитала. Слушайте дальше, что пишет лесовичок. Караул, кошмар, кошмар. Начинается пожар. Люди в лес-то к нам пришли и костер-то развели. А потушить забыли. Все правила забыли. Ребята, как вы думаете, надо тушить? Да! Да! А чем же тушить будем? Вода! А воды-то у нас нет. Гнездочком! А что там? А чем в лесу? А чем в лесу можно потушить пожар? Воде! Нету воды. Можно в лесу. Огнетушителем! Нету огнетушителя, Наташа. Молодец, но нету. Ребята, Шлангом! шланга тоже нет. Мы в лесу. Мы же в волшебном лесу. Ничего у нас нету. Ребята, запомните. В лесу можно тушить пожар просто землей. Обычной землей. У нас нет земли, но у нас есть мешочки с землей. Давайте быстренько возьмем и закроем наш пожар. Быстрее. Быстрее закрываем. Сюда берем мешочки, закрываем. Скорее, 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 скорее. Тушим, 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 тушим. Молодцы. Складывайте. Несем. Несем, тушим, тушим. Молодцы. Закрывайте все, надо все закрыть пламя. Давайте посмотрим. Настя, давай скорее. Где еще горит? Вот сюда, вот сюда, вот сюда. Молодцы. Все? Все, потушили. Молодцы.